Разжечь костер. Вот эта береста с большой березы. Это очень вкусно пахнет. Сухие палочки. Если у вас мокрая зажигалка, потом снова это сделать вот так вот. Чтобы разжечь костер, в принципе, можно просто воспользоваться тем, что есть в лесу. Вот эта береста с большой березы, а так в целом вот эти тоненькие слои березы тоже подходят для того, чтобы с них содрать. Березе от этого грустно не будет. Вот смотрите, береза, а у нее тоненькая девственная такая кора. Вот она просто будет как факел гореть. Мы все в этой жизни будем проверять. Я буду рассказывать только то, что знаю. Запах не передается, но это очень вкусно пахнет. Дергайте. Вот еще один пример бересты, которая растет прямо на дереве. Так что, отскребая вот такие чешуйки, вы снимаете перхоть с березы и, наверное, даже делаете ему прекраснее. Я нашел супер перхотное дерево. Береза, которая вся покрыта, вон, видите, такими чешуйками бересты. Вам этого хватит, наверное, на все костры жизни. Что, вы думаете, мало растопки в лесу? Вот сухие палочки от всяких травушек, муравушек. Если ее тоже сложить, то, как видите, достаточное количество, и это тоже будет начало вашего костра. Это просто обычное зонтичное сухое. Вот, например, еще одна неплохая растопка. Это вот зависшие листики на деревьях. Они, скорее всего, сухие. Если нет дождя, то можно собирать листья с травы. Можно собирать вот такую вот сухую траву. Она тоже будет гореть. Еще вот идеальная растопка — это тоненькие сухие палочки у сосны. Они с мхом, но при этом классно горят. Вот их надо набрать вот примерно в ладошку. Обратите внимание, что если вы ломаете, она не ломается, то, скорее всего, она просто зеленая, и не надо мучить зайку, потому что она не загорится. Если у вас мокрая зажигалка, то, в принципе, способ — это начать чиркать. То есть пока вы кремень не начнет давать искры, ничего не будет. Один из способов — это пощелкать по коре сухого дерева, просто для того, чтобы просушить кремень. Естественно, на ветру, чтобы разжигать, нужно сделать такую трубу из кулака, и в нем все будет гореть. Но вот оно начинает разгораться. Соответственно, сверху чуть побольше палочки, побольше, и костер у вас начинает гореть. Потом снова тушим и за собой оставляем полностью погашенный костер. Вот в нашей деревне бобры завалили осину, и она высохла. Чтобы, в принципе, разжечь, нужно несколько тоненьких палочек наломать. Чем тоньше для начала, тем проще будет костру зажечь. Потом можно будет уже и более тонкие. Кстати, один из способов сломать палку, если не хватает, это сделать вот так вот. Вы ударяете по чему-нибудь жесткому, и она ломается. Я не извращенец и не буду добывать огонь трением или еще что-нибудь. Когда она загорелась, самые тоненькие палочки, которые у вас есть, вот обратите внимание, насколько эффективно будет гореть береста. В бересте есть деготь, и он позволяет гореть даже в мокром виде. То есть, если вы в сухое время года находите бересту, она точно будет гореть. Все, шайтан готов. Хо-хо-хо! Еще береста дает очень такой приятный по запаху и по плотности дым. Самое главное, это чтобы не пустить пал, нужно очищать от горящего материала место костровища. В принципе, либо сразу это очищать, либо в процессе. Вам нужно, чтобы у вас все это дожглось до земли и не пошел пожар. Еще один способ потушить костер, очень простой и циничный. И обязательно подождите еще минут 10 и убедитесь в том, что нет никаких дымов. Это фантастически важно. Вот обратите внимание, сухое дерево, которое горит, от несухого обычно отличается корой. Вот это живая кора на мокром живом дереве. Вот это труха, которая осталась на мертвом рожденном дереве. И вот посмотрите, она будет с сухим треском ломаться. Так что вот один и тот же куст, но в нем растет и живое, и сухое, то, что можно взять на дрова, и это будет валежник. Если вы хотите взять, опять-таки, на дрова то, что уже упало, то никогда не берите то, что уже лежит на земле. Оно просто вот из него давится вода.
Надо брать тот кусок, который висит в воздухе. Часть, висящая в воздухе, у этой всей палки, она будет сухая и будет хорошо гореть. Вот еще один хороший пример палки, подходящей на дрова. Упавшее дерево, но оно подвисло на наклонном положении. Вообще береза отличается тем, что ее кора практически не гниет. Поэтому древесина находится в постоянной влаге, и в ней остается вода. Ее надо сушить долго и тщательно. Это не имеет никакого отношения к дровам, но вот эти вот дырочки сделал дятел. Он там искал жучков и червячков. Смотрите, какой красивенный гриб. Вот у него сверху все потрескавшееся, а снизу как хорошая замша. А вот эта чага, она растет на деревьях, ее заваривают в чай. Она вот так вот крошится. Всякие целебные напитки, настойки и всякие прочие радости.